себе единственное на душе. Как вы думаете, неужели Бог не сойдет к нам? Что же такое семья? Конечно же сойдет. Конечно же ответит. Конечно же восстановит семью. Конечно же исцелит. Конечно же простит. Конечно же даст то, что мы нуждаемся. То, в чем мы нуждаемся. Конечно же даст прорыв. Богу не трудно даст прорыв. Богу не трудно это делать. Он желает, чтобы наши сердца, они менялись. Аминь. Аллилуйя, Господь Бог, мы прославляем Твое имя. Господь, мы благодарим Тебя за Твое присутствие среди нас. Да, воистину Ты здесь. Воистину, Дух Твой Святой здесь. И Библия говорит нам, что там, где Дух Господень, там свобода. Там, где Дух Божий, там свобода. Свобода от оков. Свобода от оккультизма. Свобода от наговора. Свобода! Есть свобода от болезни. Есть свобода. Там, где Дух Святой. Свобода от всякого рода проклятия. От всякого рода заклинания. Есть свобода. Есть свобода в Боге. Есть свобода. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя. Аллилуйя. Аллилуйя. О Боже, мы любим Тебя. В этот день, Господь, мы предстоим перед Тобой, Господь, говори в наши сердца. Мы предстоим, Боже, перед Тобой, Господь Божий, говори в нас. Открывай нам Свое Слово, ибо в Твоем Слове есть жизнь. Ибо в Твоем Слове есть то, в чем мы нуждаемся. Корми нас этим небесным хлебом. Потому что Библия говорит, что не хлебом физическим едим будет жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. То есть Слово Божье, которое проповедуется. Наш дух нуждается в питании. И мы благодарим, что Ты даешь нам эту пищу. Благодарим Тебя, Господь. И славим Твое имя. Аллилуйя. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Всегда есть за что благодарить Бога. Знаете, я искренен, рад, когда человек осознает, что жизнью и дыханием он обязан именно Богу. Когда есть это осознание, тогда человек, он понимает, что он просто глина. Тогда человек, он понимает, что он как? Ну, он просто как цвет на траве, который появляется, потом исчезает, зависит от того, как солнце вышло. Тогда человек понимает, что он просто как дуновение ветра, он как пылинка. Оказывается, что весь мир не вращается вокруг меня. Да нет, я в этом мире нахожусь. Я в этом мире. Но все же, при том, что я просто маленький в этом мире, все же Бог, все же наш Бог, Он учитывает, что ты есть. Он знает тебя, и Он знает о тебе. Аминь. Представь себе, Бог, Он знает и тебя, и Он знает о тебе. Поэтому все, что мы проходим, временами нам кажется, что неужели Бог ничего не видит? Да наоборот, Он все знает. Он все видит и наблюдает. И даже помогает. Но иногда помощь, которую мы ожидаем от Бога, это не ту помощь, которую Бог хочет нам оказать. Потому что как люди, очень часто мы определяем, какую помощь мы хотели от Бога получить. Но давайте будем смиренными. Бог, наверное, лучше знает, в чем мы нуждаемся. Ты скажешь, возможно, как? Кто знает лучше, чем я, в чем я нуждаюсь? Я могу не знать, в чем вы нуждаетесь. Вы можете не знать, в чем я нуждаюсь. Но поверьте, Бог-то точно знает, что мне на самом деле нужно. Аминь. Есть такая история в Библии об Вартимее.
Библия говорит, что Вартимей, сын Тимеев, он был на улице. Он был попрошайкой. Он просил милостыни. Я тебе найду эту историю. Он просил милостыни у людей. Это был именно его способ жизни. По-другому жить он не мог. И он не умел. Только так он знал. Только таким образом он мог. По-другому он никак не мог жить. Он когда-то слышал об Иисусе Христе, Вартимей. Потому что об Иисусе всегда была молва. Люди говорили о нем. И так, и там, и там. И однажды Вартимей, его день начал как по обыкновенно. Как обычно. Возможно, он сам пришел, возможно, помогли его. Он пришел на том же месте, по обыкновенно просит милостыни. У него была специальная одежда. Эта одежда показывала, что этот человек, он попрошайка, он слепой. Он был слепым от рождения. Он никогда не видел свет. Он не знал, что такое свет. Он слышал шум, но он не видел людей. Его помогали. И как всегда, утром, возможно, опять он проснулся. Сказал, моя жизнь, как и попрежде. Пойду и буду ждать. Кто-то пройдет и подаст мне милостыни. И он пришел по обыкновенно. Взял свою одежду, одел на себя свою одежду для слепых. Это были люди, которые были презираемы в обществе. Давали им подачки, подаяние. И то, когда было желание. Мы с вами здесь, мы понимаем это. Я понимаю Вартимей, что он мог ощутить. Когда ты сидишь, и ты, знаешь, только слышишь. Кто-то прошел мимо с монетками. О, наверное, сейчас что даст. А возможно, он тебе просто как называется? Ну, просто подразнил и пошел дальше. Побежать за ним не мог. Сидел на том месте. Вот жизнь человека. Вот судьба человека. Вот он был прикован к этой стене. Здесь твое место. Именно здесь твое место. Именно здесь твое место. Твоя жизнь именно так. Так ты жил, так ты проживешь, и так ты умрешь. Это был прогноз о его жизни. Я уже не говорю о том, что иметь семью. Я не говорю о том, что иметь... Я даже об этом не говорю. Он даже об этом не мог мечтать. Его мечта была, хоть сегодня провести день, хоть кто-нибудь, что мне подал бы. Я куплю хоть хлеба, я хоть поем. Вот это была жизнь Вартимея. Это была его судьба. И он в этом жил. И вы знаете прекрасно, что человек привыкает в любых ситуациях. То, что была проблема, через время человек привыкает к этой проблеме. Это становится частью его жизни. Поэтому он тоже как бы свыкся с этим образом. Это стало уже его жизнью. По-другому быть не могло. И я представляю себе тот день, он встает, берет свою эту, я не знаю, фуфайку или одежду, опять иду. Может быть, кто-нибудь сегодня подобрее пройдет мимо меня. Как это страшно! Зависит от случая. А если никто не пройдет мимо тебя тот день? Вот судьба человека. И он сидел и ждал, кто-нибудь, может быть, что даст. И в тот день Иисус Христос, который мы пели, что Он здесь, Он проходил мимо, по той же дороге. Послушай,
будет день, когда по твоей дороге, послушай, у тебя есть дорога, по твоей дороге пройдет Иисус Христос. Важно, чтобы ты его не пропустил тот день. Важно, что когда он будет проходить, чтобы ты его не пропустил. И Вартимей сидел. Он слышит шум, толпа. Шум. И он спрашивает, а что там происходит? Ему говорят, это Иисус Христос. Проходит. Я не знаю, откуда он знал об Иисусе до этого. Но, возможно, как-то слышал. Потому что об Иисусе люди говорили, были толки о нем. Шум. И, конечно же, кому он нужен, этот Вартимей? Кому он нужен? Конечно, все проходили мимо него. Даже, возможно, кто-то еще протоптали, еще кто знает как. Кому пожаловаться? Если будет жаловаться, еще это место уберут с этого места, скажут, все, больше здесь не становись. Но Вартимей услышал, что это Иисус Христос. И он начал кричать. Он говорит, Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Другими словами, сжалься надо мною. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Должен прийти такой момент, когда тебе перестанет нравиться то, как ты живешь. Должен прийти такой момент, когда тебе надоест ту ситуацию, в которой ты находишься, ты начнешь звать с верой к Богу. Он уже устал так жить. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. И написано там, заставляли его молчать, как и всегда. Но он еще громче кричал. Он понимал, что здесь именно мое спасение. Послушайте, я не знаю, я верю, что Вартимей, он не был единственным слепым в то время. Возможно, Иисус прошел мимо других слепых. Но Вартимей не пропустил свое время. Он не пропустил свой шанс. Он не пропустил, он сказал, или сегодня, или никогда. Я не пропущу тебя. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. А других не написано, мы не знаем. Но это Израиль, были много слепых. Но он сказал, не. Я свою не пропущу. Я свою не пропущу. И заставили его молчать. Но он еще громче кричал. Послушай внимательно. Когда ты молишься с верой, какие бы ни были ситуации, твоя молитва она доходит до трона, до престола Божьего. Чтобы какой бы дьявол не пытался себе там ставить, как называется, звук, как называется, когда звуки мешают, как называется, бруяж, помехи, какими-либо изоляции или помехи. Твоя молитва, Иисус услышал. В этой толпе, вокруг Иисуса, смотрите, только его ученики, 12, потом еще там 70, возможно, еще больше учеников вокруг него. Это мужчины, там, кто-то бежит, орут, кричат, и все разговаривают. Еще толпа вокруг него. И Иисус смог услышать крик Вартимея. Иисус смог услышать крик Вартимея. Иисус остановился. Знаете, мне нравится, когда Иисус останавливается. Мне нравится, когда Иисус останавливается. Вспомните женщину, которая страдала кровотечением. Она тоже страдала долгое время. Она проползла, как и всегда мешали. Куда? Она проползла, прикоснулась, Иисус остановился. Кто-то ко мне прикоснулся. Аллилуйя. Когда Иисус останавливается, послушай. Когда Иисус идет по твоей дороге, если ты сможешь верой обратить его внимание, он приостановился. Он говорит, зовите слепого. Тогда все молчат.
Потому что именно Господь говорит. И все, которые говорили раньше, не надо, послушай. Все, которые были против тебя, твои враги, и именно они будут тебя сопровождать. Те же, которые говорили, молчи, не надо. Те же и взяли, и привели к Иисусу Христу. Аминь. У Бога есть чувство юмора. Те же, которые не надо, баррикады устраивали тебе. Те же возьмут и приведут тебя. Иисус сказал, постоянно говорит, зовите, приведите слепого. И пришли к нему. Что? Он же не знает, что к нему... Что? Зовет тебя. Зовет меня. Первый, что он сделал, он снял с себя одежду прокаженного, слепого. Он снял. Он еще был слепым. Аминь. И понимаете, что говорит? Он еще оставался слепым. Но то, что его характеризовало как слепого, это его как слепого характеризовало одежду. Но, как сказали Иисус, Господь зовет тебя, встань. Он взял это, уже выкинул. Вы понимаете, о чем я говорю? То есть он еще остается слепым. Но он уже поверил, он уже убрал то, что его характеризовало как слепого. Аминь. Знаете, это называется видеть глазами веры. Ты еще не видишь физическими глазами, но он уже понял, что происходит. Его доводят до Иисуса Христа. И как назло, хуже не бывает вопроса, чего ты хочешь. Господи, неужели... Еще есть ситуация, очень интересно. Есть такая в Библии ситуация, когда Иисус он пришел в Вифезда. Там было как бассейн, где ангел приходил и возмущал воду. Кто первый из больных, там был бассейн, как так скажем, как бассейн, где было множество больных, которые лежали там. И Бог давал милость, что когда ангел приходил и возмущал воду, кто первый падал туда, он получал исцеление. Один человек там провел 38 лет, там уже был, там уже. Он там был очень долго. И те, которые ему помогали в начале, имели веру. Первый год, второй, третий год, четвертый год, сказали, все, мы устали, все, не будем помогать, все. Ушли. И дети уже помогают, все. Все, мне замуж выйти надо, папа, извини. Не могу с тобой тут больше сидеть. Сколько, год, 2, 10 лет, 20 уже, можно я пока-то почувствовать жизнь, смотри, не можем. И когда Иисус подошел тоже к нему, Иисус тоже у него спрашивал, а чего ты хочешь? Можешь сказать, Иисус, извини, ты издеваешься или как? Вот больные, которые здесь находятся в этом месте, в этой бассейне, что они тут хотят? Конечно, все хотят исцеление. Ты меня спрашиваешь, чего я хочу. Послушайте, Иисус, когда что-то спрашивает, Он знает, чего Он хочет. Он хочет проникнуть в глубине твоего сердца. Аминь. Как я говорил в начале, ты не знаешь мои проблемы, я не знаю твои проблемы, но Иисус знает, потому что не всегда то, что мы видим снаружи, являются нашими настоящими проблемами. Иногда проблемы скрыты намного глубже, мы показываем совсем другое. И Вартимей приходит. Иисус спрашивает, чего ты хочешь? Я представляю себе картину. Что Иуда уже носил ящик с деньгами. Я представляю, как я фантазирую. Иуда уже берет какую-то сумму денег. Но, конечно, он при этом не забыл себе какую-то часть положить в карман. Он какую-то часть денег и говорит, сколько Иисус даст этому слепому. Потому что все знали, что он выходил на улицу. Для чего? Просит милостыню. И на удивление всех Вартимей говорит, Иисус говорит, чего ты хочешь? А Вартимей отвечает, прозреть.
Все думали, что он сейчас скажет: Иисус, хоть весь ящик. Вы понимаете, то есть проблема, которую все видели, его проблему. Но мечта Вартимея всегда была, его мечта. Это было прозреть. И Иисус знал, что в глубине у человека. Мы все могли видеть, что он хочет просто деньги. Но Иисус знал, что ему не деньги он хочет. Он хочет прозреть. Иисус знал, что он хочет прозреть. Поэтому позвали его при всех. Скажи, чего ты хочешь. И, конечно, там если какой-то Иисус, но моя проблема такая, дай Иисус, дай я ему дам 1000, пусть отдыхает. Ну, Иисус говорит: чего ты хочешь? Он говорит: Господи, чтобы мне прозреть. Чтобы мне прозреть. Чтобы мне прозреть. Другими словами, Господи, чего я хочу? Я хочу теперь. Послушайте меня внимательно. Другими словами, Иисус, когда мне сказали, что ты зовешь меня, у меня был пиджак. Это который говорит, что я слепой. Это было у меня. Теперь, когда я пришел к тебе, я встал, я отбросил это. Господь, теперь я хочу соответствовать моему нынешнему, потому что я уже не слепой, я уже не одет как слепой. Теперь я хочу, чтобы то, что ты дашь мне, соответствовало моему нынешнему положению. Я повторяю мысль. Он там был слепым. Иисус сказал: иди. Он взял, убрал все, что могло показать, что он слепой. Хотя помогали ему, но он уже начал выглядеть как зрячий, потому что не было никакого опознавательного знака, что он слепой. И чего ты хочешь? Иисус, я уже сделал мои шаги веры. Теперь я хочу соответствовать того, как сейчас я. Это называется вера. Это называется вера. Аминь. Вера или же доверие Богу. Аминь. Когда ты делаешь шаг от твоего прошлой ситуации, ты идешь к Богу. Послушай, не пропускай Иисус здесь. Когда ты молишься, ты чувствуешь, что ты уже на том месте, где Бог, ты ощущаешь Его присутствие. Это время, когда ты можешь открыть свое сердце. Поэтому я говорю, у нас там есть разные нужды, которые другие знают. Но если глубоко копнут, обнаружат, что другие нужды на самом деле есть внизу. Это как женщина иногда, идешь с ней в магазин. Что хочу купить? Я там хочу какую-то футболку купить. Хорошо. Это то, что озвучили. Вы оттуда выйдете с платьями, с туфлями и с сумкой. То есть она озвучила футболку. Но будь уверен, одна футболка, ты не видишь с этим магазином. Там будет что-то к этому футболку, что-то будет. Или шарфик, или какой-нибудь, ну, что-то будет к этому, или ногти. Как называется? Лак для ногтей. Или что-нибудь, или сумочка к футболке будет. То есть нужна как бы одна, а внутри это тебе просто показать как фасад. Загляни внутри. Ты скажешь: давайте дам деньги на 2 футболки. Я только дома останусь. Потому что ты понимаешь, что там она хочет одну футболку. И платье, и то, и туфли. И зачем туфли без сумки? Конечно, и сумку сразу. О, слава Богу. Итак, о чем я говорю? О том, что когда мы видим друг друга, то, что мы из себя иногда так представляем, это не всегда наша нужда. Есть что-то глубже, которое в нас заложено. Именно Иисус может утолить. Люди могли дать Вартимею тот день хоть миллионы. Они бы сказали: я ему дал столько, я разрешил его проблемы. На самом деле, эти люди, они не разрешили его проблему. Потому что настоящая проблема всегда оставалась глубже.
Это были просто утолит. Как человек жаждешь в пустыне, даешь ему стаканчик воды. Ну, конечно, но это не исчезнет же все равно. Поэтому, дорогая церковь, нам нужно доверяться Богу. В твоих проблемах, что бы у тебя ни было, что бы ты ни проходил, что бы ты ни переживал, что бы ты ни чувствовал, послушай, есть Иисус Христос, Сын Давидов, который проходит, не пропусти, кричи к Нему верою. Господь говорит, Сын Давидов, Сын Давидов, не пройди, не пройди, не пройди, прикоснись ко мне. Иисус любит тебя, Иисус любит меня. И Он обязательно скажет, я узнаю этот голос. Это голос моего ученика. Этот голос мне известен. Потому что это была вера. Мы просто читаем, просто как бы Вартимей, он еврей. Сказать, признать, что Иисус сын Давидов, он признал Иисуса Христа. Как бы именно тот, которого ожидали, ты сын Давидов. То, что многие не делали. Вартимей, откуда он имел это откровение, я не знаю. Но он узнал, что ты сын Давидов. Это вера. Это вера. Это твоя вера в действии. Аминь. Пусть Бог благословит свою церковь. Пусть Бог благословит тебя. Держись Иисусом. Смотри на Него. Какие бы ни были проблемы у тебя, какие бы ни были трудности, Он здесь. Иисус реален. Он реальнее, чем твоя жизнь. Он реальнее, чем твоя рубашка. Он реальнее, чем рубашка, чем твои часы. Он реальнее, чем все, что ты видишь. И Он жив для того, чтобы помочь тебе, для того, чтобы помочь мне. Аминь. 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 Пусть Бог благословит вас, дорогая церковь. Аллилуйя! Иисус Господь! Аминь. Аминь. Всего, что